Высокий тиск, стресс может произвести до инфаркту або инсульту. Магникор. Час ценоваты здоровья. Сейчас им дадут томагавки. Если они про них заговорили, верьте, они их стопроцентно им дадут. Теперь вопрос: что они поменяют? Вот дали им томагавки, Дали они им эти 140 миллиардов евро? Вопрос. Они могут можуть э, уже приближающиеся к двухмиллиардной цифри українців, которые уже погибли? Ні, ох і підгорає в бункерних. Х**. Бо якщо Україна отримає томагавки, то це ж знімає для їхньої недофедерації ось ту ілюзію недосяжності тилу. Ну, а Україна їх таки отримає. От побачите. І це ж найболючіше вдарить по їхньому головному міфу, що Росія захищена і може всіх налякати. Многочисленні нефті заводи стоїло би защитить, ну хоча б сітка і рабиться. Ну збівати, що Шторм что Томагавк мы умеем. И этот самый Томагавк выпускается больше 40 лет, и за это время, поскольку американцы их много где применяли, мы успели изучить все эти боевые применения и отработать технологии их выявления и сбивания. В крайнем случае... Прийдеться нашим самолетам дальнього радіолокаційного обнаруження ДРЛО дежурить в воздухі круглосуточно один. Але кого вони там зібралися ще налякати цими своїми нікчемними воланнями? касается томогавков, то это мощное оружие, оно, правда, уже такое не совсем современное, но мощное и, и представляющее угрозу. И, конечно, это не изменит, вообще никак не изменит соотношение на, на поле боя. Я уже говорил, фундаментальные проблемы вооруженных сил Украины, сколько их там не, не насыщает дронами, сколько не создавая на первый взгляд, непреодолимые линии, линии обороны с помощью дронов. Все равно, если личного состава не будет, воевать-то некому. Могут-то нанести нам ущерб? Могут. Мы будем их сбивать. Будем совершенствовать свою систему. Тоже, как разумеется, это мисс Свеженькой огляд того, что сейчас луна из кремлевских пропагандистских телепомоек. И знаете, все это абсурд и манипуляция. Бо как еще назвать эту словесную диарею пропагандистов? можешь сейчас вот в тех условиях, которые демонстрируют Запад, вообще с этими скотами о чем-то договариваться? Вопрос сложный, безусловно, и справедливый. А, с одной стороны, можно махнуть шашкой и сказать, да пошло но все, и они в первую очередь, черт. А с другой стороны, ну, Россия, наверное, и президент Путин, мы такие э, санитары в доме душевно больны. Можно, конечно, скатиться на их уровень. На уровень душевно больных и попытаться с ними на этом уровне э, разговаривать. А можно попытаться сделать так, чтобы они, э, по крайней мере, э, да, минимум не представляли угрозы для общества, а максимум, может быть, сделать какие-то вещи, чтобы они выздоровели. Поэтому нам скатываться до сумасшедших точно нельзя. Что ж, рупоры бункерного объясняются, а вот мы с вами все робимо правильно. Тож, вітаю, з вами я, Інна Набок. Ну а тут ви побачите те, що не показують інші, бо це проєкт з ДНА постукали. Бо те днище, з якого регулярно стукають пропагандисти, насправді то немає дна. І ось вам тому підтвердження: нам нахрен не нужна ні ваша Варшава, ні нужен ваш Берлін, ні нужен ваш вонючий з крисами Париж. Зі спідом, мігрантами і мерзостю. Нам не нужны всі ваші долбані города. Все ваши НАТО вместе взятые. Украина это наша цивилизация. Украина это, ну, во-первых, с точки зрения безопасности, под России. А во-вторых, ну, это то, что всегда было нашей культурой, нашей историей, нашей цивилизацией. При этом никто не претендует на суверенитет Украины, но мы три славянских народа. Мы должны быть вместе. Вы сделали так, что мы решаем этот вопрос военным путем. Вы западники спровоцировали. Но вот то, что западнее Украины, Польша, Венгрия, Румыния, <coughs> Чехия, Словакия, Нидерланды, этот Брюссель с мухами, этот Париж с крысами и этот жирный Берлин с пивом, колбасами и они нам к матери. Не нужны. А наступні заяви. Як вам? Бо я от не змогла пройти повз і тепер мені буде цікава і ваша думка. Тому дивіться і коментуйте. Цікаво, це яка стадія маразму зараз в путіністів, бо от я впевнена на всі 100%, що вони абсолютно всі неволікомно хворі. І знаєте, ця хвороба це криваві рублі, які то не тиснуть їм в кишенях. Пакеті всі ООН! ШМООНИ! эти всі. Э, там переговоры какие-то где-то в Стамбулах проходят, еще что-то, это все болтология. Это все политика и игры спецслужб, ну и дипломатов. Кстати, где дипломаты, где спецслужбы, всегда разобраться сложно. Но это все болтология. А вот реальная история, реальные какие-то вещи – где обретают свободу люди, где они впервые звонят матерям и говорят, я здесь, я еду домой, я скоро буду дома, я тебя скоро обниму. Где происходит что-то по-реальному, доброе, мирное и правильное. Это Беларусь. Беларусь ⁇ это то место, которому есть доверие, конечно, абсолютное доверие у российской страны, но и не только. И как бы не хотели бы, как бы не скрипели зубами, но и украинское руководство знает, что если надо что-то сделать конкретное, то и взять, обменять людей, отвести их, вылечить, там первую помощь какую-то оказать, то ну нигде, кроме Беларуси, ты этого не сделаешь. Здесь у нас и подлечит. И вот Беларусь – это единственное место, где реально война останавливается, и они даже встречаются, вот идет обмен – Іде какой-то розговор, где що проводить мирне переговори, где ще говорить о мірі, где ще говорить? О єдинстві нашого большого славянства? От бачите, їм всім э, пороблено, і можна було б навіть не акцентувати на цьому увагу. Але ні, світ знаєте, має бачити, чому цим істотам не місце поруч з іншими адекватними цивілізованими країнами. Тож, дивимося. Без всякого преувеличения, и это не гипербола, не преувеличение, знаете, это не хвостовство. Я думаю, что на сегодняшний день российская армия является самой боеспособной армией. И, и по выучке личного состава, и по техническим возможностям, по умінню їх приміняти і модернізувати і поставлять на лінію фронту нові образі ворожені і по і по тактики де жовідіння бойових дійсті. А тепер чи не найцікавіше і водночас не найабсурдніше? Бо ті, хто прийшли вбивати нас, здійснюючи геноцид, цинічно обговорюють дії Трампа і Нетаньягу. Як вам? Никакого мирного плана, который предусматривал нормализацию нормальной хотя бы жизни для палестинцев, значит, не существует в принципе. Та бумажка, которую значит, предложил Трамп значит, на обозрение мировой общественности, да и которую якобы обсуждал Нетаньяху, это просто такой театральный реквизит к этому шоу. Вот, а смысл этого шоу заключался в том, что значит, два персонажа по фамилии Трамп и Нетаньяху, они еще раз значит, кулуарно договорились о том, что значит, палестинцев в секторе газа быть не должно. Их там, по их планам, не будет. Эти два клоуна, по-другому я их не назову, они даже не сильно пытались значит, играть, не сильно пытались значит, показать, что это не театр, что это не спектакль, не шоу. Вот. Они фактически сказали, анонсировали, значит, де-факто, что и никаких палестинцев на этой территории не будет. Страшная вещь, которая происходит на глазах у всего мира, вот, цинично, значит, методично, и авторами вот этого геноцида являются израильтяне и администрация президента Трампа. Вот вам и методичка Кремля. Отже, ті, хто самі прийшли на нашу землю вбивати, гвалтувати, ну а ще нищити, випалювати цілі міста і села, тепер ще й розповідають про геноцид іншими інших. А ще заводять ось такі абсурдні обговорення про Трампа і Нетаньягу. Ніби знаєте, самі ще нещодавно не бомбили наш Маріуполь, Бучу, а ще Чернігів, Харків, Херсон. Та що там казати, росіяни продовжують це робити щодня. Тому я вкотре наголошую на тому, що російська пропаганда абсолютно вся, це завжди спотворення фактів і підла брехня. Це коли Кат розповідає про е, гуманізм, ну або коли грабіжник читає там якісь лекції про моральність, ну і виглядає це цинічно, нікчемно і абсурдно. Але я от не здивована, правда, бо Кремль у своєму амплуа. Ну а пропагандистам Путіна треба брехати так голосно, щоб заглушити крики тих, кого він сам знищує. Ну і звісно, щоб заглушити правду. Тож, звісно, не обійшлося, і без глибокої, так би мовити, ганалітики путіністів про події в Копенгагені. Нагадаю, 2 жовтня в Копенгагені розпочався саміт Європейської політичної спільноти. І, звісно, рупори Бункерного знову почали бризкати жовчу. Смотрю за цими плясками вокруг заморожених російських активів. і Діву даюсь. Ну, от їм самим мені надоело еще. Ну, очевидно, совершенно що шапка Мономаха не виходить у Даніли Мастера вообще ніяк. Ну, то есть два варианта остается. Либо уже плевать на остатки этого пресловутого международного права, потерпеть фиаско, получить э, отток с э, рынков своих и банков. Но зато с гордостью говорить, вот мы смогли отжать 300 мільярдів какі ми хороші, а чого ви нас не любите, Да Акі ви гадкі. до речі, пропагандисти знаєте, от як ті гієни, які вже насправді не знають, кого б то болюче вкусити, чи то сполучені штати Америки, чи можливо Європу. Але вони продовжують заявляти, що от саме ЄС чи конкретні європейські країни таки загрожують безпеці Росії. А ще кажуть, що вони, тобто ЄС і країни ЄС, насильно намагаються нав'язати нам свої цінності, культуру, політику, а ще використовують Україну як плацдарм. Ну і звісно, не втомлюються путіністи і про це брехати, заявляючи, що захід насправді їх провокує. Ось так. Я все-таки... Очень надеюсь на то, что инстинкт самосохранения у западных деятелей еще не убит начисто. И да, угрожают они нам очень активно. А, и это, что, речі, не все. Бо насправді то знаете, они то очень боятся единства Запада, про який плетут Купу купюрами та Хінеї. и хинеи. Там нам из Финляндии говорили, мы не допустим появления какого-то опасного для России оружия, а тем более атомного оружия. Да извините, простите, за момент, но фиг его знает. Мы же знаем, как решения в НАТО принимаются. Кто их спрашивает, то будет финов. я, знаете, не хочу никого обидеть. Но я знаю, как принимаются решения. Поставят и все. И чего? В лунку попал? Не попал? Вот, пожалуйста, Першин где-то Вот ты, вот будешь отвечать за это. Вот поэтому поставим там такие-то комплексы. І там ще щось зробимо. Але знаєте, що б там не відбувалося на болотах, і які б заяви зараз не лунали, головне тут і зараз. Бо війна триває у нашій країні. Тому давайте підтримувати наші сили оборони. Зараз я збираю на авто для артилеристів Національної гвардії України. Тож скануйте код і долучайтеся. Важливий кожен донат. Він, до речі, наближає до закриття збору. Тож, нехай ця автівка якнайшвидше відправиться на фронт, щоб наші сили оборони відправляли окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. Та й взагалі, не місце московитам поруч з цивілізованими країнами світу. А разом з ними і всім тим, хто підтримує Путіна, і продовжує відпрацьовувати, як я вже казала, криваві рублі, які не пахнуть, навіть коли руки полікать у крові. пропагандистську діяльність, в позитивному сенсі слова я говорю там в Європі, в Америці. Ми повинні її ще більше усі. Как будто Значит, бы это они все? качественнее работают, чем мы. Если так, вот к они... Европейскому Союзу, мы бесконечно надеемся на некие противоречия во Франции, всякий раз с вожделением смотрим на массовые акции протеста, обращаем внимание на то, что происходит с экономикой в Германии, надеюсь, что к власти придет кто-то, кто будет нашим симпатизантом. Но молдавские выборы, в частности, продемонстрировали, что ну какой нам Берлин и Париж, мы даже здесь, к сожалению не смогли одержать верх. Но, тем не менее, противоречия все равно есть, и мы все равно должны этим использовать. И мы должны внимательно относиться именно к тем провокациям, которые они делают. Они хотят провокаций, давайте мы что-нибудь сделаем для них. Интересно. Вот так. Ну, а вам дякую, что дивитесь на все ось це и помогаете мне руйнувати кремлевскую пропагандистскую машину. И дякую вам за зворотний зв'язок. Ну і залишайте свої вподобайки та коментарі і під цим випуском. Нехай його побачить і якомога більше людей. Нехай світ бачить, з ким ми маємо справу, бо, як я вже казала, росіянам не місце ані на нашій українській землі, ані поруч з іншими адекватними країнами світу. А з вами була я, Інна Набок. Нагадую, бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.